В начале встречи разговор шел о налогах. По мнению членов Общественной палаты, основной целью налоговой политики в Абхазии должна быть не максимальная собираемость налогов, а решение таких важнейших задач, как уменьшение уровня налогов, формирование более справедливой налоговой системы по отношению к налогоплательщикам, которые находятся в сильно отличающихся социально-экономических условиях, поддержка и защита национального производителя путем проведения протекционистской политики. О реформе налоговой системы в Абхазии. В последнее время очень много говорится почему-то только об НДС. А я считаю, что из налоговой системы выделить только один вид налога – это неправильно. Так, по принципе, по методологически можно сказать, неверно. Поэтому мы в нашей комиссии постарались обобщить разные предложения, которые поступали в наш адрес, и в том числе и со стороны экспертной группы, которая работала в ЦСИ при президенте Республики Абхазия. Представляя проект на рассмотрение главе государства, один из его авторов, член Общественной палаты Абхазии Заур Шалаша, отметил, что подобная налоговая политика должна способствовать экономической стабильности в стране, экономическому росту и отвечать принципу социальной справедливости. Особое внимание в налоговых преобразованиях должно уделяться формированию изъятия налога с физических лиц, реформе системы внебюджетных социальных фондов, убеждены члены Общественной палаты. Проблема существует, ответил президент, и она будет решаться постепенно. Да, действительно, значительное количество фондов, которые по большому счету тратят и на свое содержание, на все эти штатные расписания, которые у них есть, большие суммы. И мы говорили о необходимости введения единого социального налога, и работа в этом направлении и ведется. Я понимаю, что это болезненная тема, и говорить о том, что вот сегодня же мы это все решим и будет задача выполнена, наверное, не совсем правильно. Потому что там тоже живые люди, тех, которых нужно будет куда-то определить. Но и для нас важным должно быть то, что значительная часть этих денег должна правильно распределяться. В представленный проект также был включен вопрос развития курортной сферы. Как отметили члены Общественной палаты, необходимо осуществлять контроль за состоянием государственных объектов, которые находятся в аренде или уже выкуплены у государства или у частных лиц. Как заметил Рауль Хаджимба, объекты, которые в свое время были проданы, но так и не восстановлены, будут изыматься. Вот сегодня мы готовим документ, который обязует в течение 3 месяцев по этим объектам и по другим объектам, и в том же ряду стоят и квартиры, и частные хозяйства, которые, вот посмотришь по городу проехать, если значительное запустение можно увидеть, практически запущенные дворы, дома разрушены, но попробуй зайти туда. За каждым из этих участков стоит какой-нибудь человек. Поэтому принято решение подготовить соответствующие материалы, и в течение 3 месяцев те, кто не предъявит соответствующих документов или за отпущенный срок не приведут в порядок все эти дома, в судебном порядке изымать все эти объекты. Другого выхода просто нет. Встреча продлилась более 2 часов. Помимо рассмотрения представленного проекта, президент ответил и на ряд других вопросов. И еще об одном. В обществе сегодня активно обсуждают принятый Народным собранием в первом чтении законопроект об административно-территориальном делении и названии населенных пунктов, в соответствии с которым предполагалось переименовать город Очамчира в Ачамчира. Президент Рауль Хаджимба сообщил, что этот вопрос снят, и добавил, что, кроме всего прочего, переименование населенных пунктов предполагает и определенные финансовые затраты. Рената Шакая, Роберт Ломи, Беслан Джинджолия, Абхазское телевидение.